Всем привет, друзья! Вы на канале Контрольная рыбалка. Меня зовут Юля. И если вы не со мной, то обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, следите за обновлениями. Друзья, сегодня на моем канале не совсем привычное для вас видео, потому что я собралась готовить баранину в афганском казане. Для приготовления мне потребуется, естественно, баранина. У меня смачные куски мяса, скоро мы его нарежем, а вот эту вот ляшечку мы разрубим. И уже почищены, подготовлены и вымыты овощи. Это картофель, морковь, капуста, брокколи, лучок, перчик, помидоры желтые и красные, чесночок. Также в процессе приготовления мне потребуется соль, специи и сливочное масло. Перед вами сам афганский казан. Я принял решение по инструкции эксплуатации, приложенной производителем, вскипятить в нем молоко. И оно просто нереально отсюда выкипело. По инструкциям в интернете от различных блогеров я видела, что в казане можно обжарить лук с маслом. Я приняла решение сделать так, как советует производитель. И сейчас мне придется отмывать свой казан от молока. И только потом я приступлю к приготовлению пищи. Вот столько здесь молока. Как-то так. Ну, его, естественно, надо слить. Легкий. Почему? Потому что сделан из алюминия. До недавнего времени о таком казане, об афганском, я ничего не знала и совершенно случайно мне о нем рассказали. Я приняла решение попробовать что-нибудь в нем приготовить. И, естественно, из тех рецептов, что увидела в интернете, самыми интересными мне показались рецепты с бараниной. У меня казан компании Рожко Баба. Сейчас я нарезаю ребра. Сперва нарезаем наше мясо. Казан Рожко Баба у меня 15-литровый, но при его приобретении стоит понимать, что полезный объем у него будет меньше. Если у меня 15-литровый казан, это значит, что в него вмещается 8 литров еды. Еды должно быть вот по вот эту вот как бы полосочку. Больше ее лучше ничего не накладывать. Мой казан состоит из двух частей основных. Это сам казан, емкость для размещения пищи, и крышка. На крышке размещены два клапана, на которые я надеваю вот такие вот колпачки сама. Они легко удаляются, снимаются и моются. Есть один аварийный клапан и есть ручка, которую я прикрутила. Здесь у нас идет как такая вот прокладка, которая была изначально установлена. У меня в комплекте с моим казаном шла еще одна добавка. Сейчас на дно я выкладываю лук. И сверху на лук я закладываю ребра. Мясо должно быть в самом низу, для того, чтобы оно хорошенько протушилось и было невероятно мягким и вкусным. Естественно, что разместить всю еду одним слоем у меня не получится, потому что я взяла ее достаточно много, поэтому каждый вот слой я сейчас свой солю и перчу. Казан сделан из алюминия с толщиной стенок, если мне кажется, на мой взгляд, на первый, может, чуть больше сантиметра у него толщина стенок. Вполне себе
Зачетно. Надеюсь, что он долго прослужит и долго не будет прогорать. И все это дело покрываем сверху на мясо. Дальше в казан слоями я выкладываю морковь. Нарезаю специально крупными кусками, потому что все протушится, и чтобы оно не развалилось, я делаю так. Следующая капусточка. Вот так вот нечищенным можно положить чеснока. Если кто-то готовит настоящий узбекский плов, он знает, что чеснок получается мягким и очень вкусным. Дальше я закладываю картофель. Естественно, снова все солю. Несмотря на то, что об афганских казанах я никогда не слышала, оказалось, что их можно заказать в Минске, в Беларуси, с доставкой по всему миру. И сделать это можно на сайте kazantip.store. Помидоры я также отправляю сюда целыми. Уже почти все, ребят, готово. Парочка острых перчиков для любителей остроты. Как знают многие мои подписчики, я не особо умею готовить. Вот. И этот рецепт, если вы там уже собрались мне писать, что я лучше женщина, ты мясо не трогай и так далее и тому подобное, вы там успокойте свои ляшечки. Я вообще не умею готовить и просто показываю то, что может сделать любой простой человек, который не умеет готовить, прямо на природе, в походе и так далее и тому подобное, не прилагая к этому никаких усилий и не обладая определенными поварскими, так сказать, навыками. Еще немного солю, еще немного перчу. Ну и по рекомендации ложу сюда еще парочку лавровых листов. Открываем наш казан крышечкой. После этого вот такой вот зажимакой, которая идет в комплекте, она тоже сделана из алюминия, фиксирую. И отправляю на огонь. Обратите внимание, что мой казан идет с двумя вот такими вот удобными ручками. Очень удобно поднимать. Это вообще просто нереально офигенно. Как оказалось, в начале при производстве таких казанов от Рашко Баба ручек таких не было. И даже я до сих пор увидела, что есть в наличии модели, которые продаются без таких ручек. Это очень неудобно, потому что тогда только поднимать вот за одну такую ручку, когда две ручки, намного удобнее справляться с казаном одному. Время приготовления нашего блюда на огне 45 минут. Периодически казан необходимо проверять. Для этого просто поднимаете вот так вот клапана и выпускаете лишнее давление из казанчика. Вообще крышкой можно не накрывать сам казан, и можно приготавливать блюдо внутри, как в обычном казане. Здесь имеется два клапана, их можно вот так вот подпереть, и газ будет лишний, воздух выходить горячий. И плюс есть один аварийный клапан. Обязательно следите за этим, чтобы не произошло никаких неожиданных ЧП.
Ребят, какая красота, посмотрите. Сейчас проверим, как получилось мясо. Самое главное, конечно, мясо, потому что в овощах я абсолютно уверена. А вот мясо такое я еще ни разу не пробовала делать. Да тем более в афганском казане. Момент истины, так сказать. Получилось очень мягким. И с таким запахом всех овощей. Сейчас я попробую. Вот ребрышко. Смотрите, как ребрышко. Прям мясо слезло с самого ребра. Ну-ка. Это очень вкусно. Друзья, давайте с вами выпьем за то, чтобы каждый рыболовный выезд, каждый выезд на охоту, каждый выезд на природу сопутствовался вот таким вот хорошим, красивым ужином. За рыбалку ни хвоста, ни чешуи, ни пуха, ни пера. Вещь прикольная, я ее протестировала. И с удовольствием для вас оставлю ссылку, чтобы вы знали, где такой же казан можно купить со скидкой 10% по моему промокоду «Контрольная рыбалка». Кто не умеет и не любит готовить, это блюдо самое лучшее, что можно сделать. Я не знаю. Я вкуснее ничего не пробовала. И ничего делать почти не надо. Нарезал, закинула всем. Все готово. Всем ни хвоста, ни чешуи. Пока.